Вечер 15 апреля в известном городе Дубай, как обычно, должен был пройти в атмосфере ярких фонарей, музыки и большого количества туристов, но все испортил дождь, который превратился в настоящий ураган, из-за чего пострадали люди, автомобили, магазины, торговые центры и даже аэропорт. Ведь, как заявили местные власти, это был самый большой дождь за последние 75 лет. Но вы, наверное, подумаете, а при чем здесь криптовалюта и уж тем более тонкоин? А все очень просто. Перед вами кадры зала, где на 16 апреля была запланирована конференция Blockchain Live 2024, на которой должен был выступить всем известный Павел Дуров, с интересными анонсами касательно развития экосистемы тонкоина, а также масштабирования монеты Тон. Правда, этот форум по понятным причинам перенесли, он уже вчера закончился и Дурова на нем не было. Но уже сегодня в Дубае стартовала новая, более масштабная конференция Token 2049, на которой 19 апреля, то бишь завтра, обязательно выступит Павел Дуров. И, конечно же, нас ждет большое количество анонсов, крупных инсайдов и в целом много информации, которая может запампить тон, в то время как остальной рынок крипты продолжает падать перед халвингом. За последний месяц тон вырос на 80%, причем ему удалось войти в топ-10 криптовалют, обогнав даже Cardano. И я более чем уверен, что вы интересовались этой монетой, потому что Telegram это самый популярный мессенджер в СНГ, а Павел Дуров является неким Илоном Маском, который своими твитами пампил доги. Вот только пока Маск просто громко говорит об интеграции крипты в Твиттере, Дуров берет и делает. Ведь в Telegram уже есть встроенный кошелек, оплата рекламы в монетах Тон, специальные чат-боты и еще много всего другого. А учитывая, что Telegram имеет более 900 миллионов активных пользователей в месяц, у Toncoin есть огромный потенциал войти в топ-5 и обогнать экосистему Solana, потому что ни один криптопроект на рынке не развивается так быстро, как Тон. Но, друзья, если бы все было так просто, мы бы не стали снимать для вас такое большое видео, а обошлись бы маленьким постом в Telegram, где посоветовали бы вам купить Тон и ждать его рост. Сегодня вас ждет большой обзор на самую популярную криптовалюту в СНГ, где мы будем говорить не только о плюсах, но и о минусах, которые также есть у Тон. Я вам расскажу обо всех последних новостях, мы разберем недавнее интервью Дурова у известного журналиста Такера Карлсона, ответим на вопрос, почему 60% монет находятся в руках всего 10 холдеров, узнаем настоящую причину airdропа токенов Тон, уделим внимание нашумевшему проекту Notcoin и многим другим приложениям. Ну и конечно же, после просмотра этого видео вы будете понимать, что такое Тон на самом деле и стоит ли в него инвестировать свои деньги. А перед просмотром я попрошу вас поддержать нас лайком. И давайте наберем 1500 лайков, чтобы мы сделали еще один обзор на новую монету. А на какую монету, предлагаю решить в комментариях. Так что ставьте лайки и пишите комментарии. Ну а вы на канале Coin22, с вами Влад, мы начинаем. Что ж, дорогие друзья, поскольку сегодня мы будем очень много говорить о тонкоине и, конечно же, о самом мессенджере Telegram, я не могу пройти мимо нашего Telegram-канала, потому что это именно то место, где вы можете 24/7 оставаться в курсе всех важных событий, получать множество актуальных новостей, первыми узнавать о публикации наших новых видео и еще много другого эксклюзивного контента, который не попадает на YouTube. Как, например, вот эта очень важная метрика крипторынка, которую мы уже сегодня опубликовали в Telegram. Поэтому обязательно переходите, подписывайтесь, и вы узнаете, какие перспективы есть у рынка крипты в ближайшие пару дней. Что касается монеты Toncoin, или как все привыкли ее называть просто Тон, нам действительно есть что обсудить, ведь только за последние пару недель было очень много новостей, связанных с Тоном. Данная монета имеет очень интересную и необычную историю, которую я уже несколько раз вам рассказывал в наших прошлых роликах. Если максимально кратко, то в 2018 году Павел Дуров совместно со своим братом запустили собственный блокчейн под названием Telegram Open Network с внутренним токеном Gram. Но после проведения ICO SEC подала в суд на Дурова, назвала токены Gram незарегистрированными ценными бумагами и заставила его платить штраф на $18 миллионов. А проект Тон после этого закрыли. Но в 2021 году Toncoin передали в руки неизвестной организации, которая назвала себя Ton Foundation. Ей дали все исходные коды, а также доступы к домену. И по сей день именно эта организация без опасений давления со стороны SEC
спокойно интегрирует монету Тон в Telegram и делает это, признаюсь, очень успешно. Еще в сентябре прошлого года Telegram официально одобрил сеть Тон в качестве блокчейна для своей инфраструктуры Web3, что привело тогда к росту Тон на 13%. В рамках этого одобрения Telegram начал интегрировать Тон в свой интерфейс и продвигать его внутри приложения. А также спустя почти 3 года с момента первоначального анонса Telegram запустили кошелек, интегрированный с блокчейном Тон, и сделали его доступным для 800 миллионов пользователей по всему миру. По факту целью интеграции в прошлом году стало внедрение крипты среди пользователей Telegram, и масштабирование данной интеграции продолжилось уже в этом году. Например, в феврале Telegram запустили систему распределения доходов от рекламы для владельцев каналов, которая выплачивается только в токенах Тон. Telegram-каналы генерируют более 1 триллиона просмотров в месяц, а владельцы публичных каналов, у которых не менее 1000 подписчиков, получают 50% дохода от показа рекламы в своих каналах. Правда, сейчас эта функция работает далеко не во всех странах. Также на прошлой неделе Tone Foundation заключили партнерское соглашение с Hashkey Group. Это материнская организация криптобиржи, у которой есть лицензия в Гонконге. Суть данного партнерства заключается в быстрой конвертации фиата в крипту и крипты фиат внутри кошелька Тон для пользователей из Азии. А как вы знаете, Гонконг сейчас делает активный упор на крипту, учитывая последнее одобрение ETF, которые, кстати, начнут торговаться на гонконгских биржах уже с 30 апреля. Рост экосистемы Тон можно заметить благодаря последним данным. Базовым индикатором является TVL, который показывает, сколько денег находится в блокчейне. И у Toncoin этот показатель зафиксировал рост до 144 миллионов долларов. При этом на локальных пиках TVL пробивал все 150 миллионов. А также в этом месяце Toncoin получил 1,7 миллиарда долларов от ключевых инвесторов, таких как DWF Labs. Собственно, именно эти последние факторы в виде масштабирования интеграции с Telegram, а также привлечения капитала от важных партнеров запампили Тон более чем на 100%, в то время пока биткоин и многие другие монеты падали. А еще одним потенциальным катализатором роста наверняка станет завтрашняя конференция в Дубае. Ведь когда у Дурова будет возможность рассказать о Telegram и монете Тон перед большой публикой на 10 тысяч человек, он ее точно упускать не будет. И наверняка он уже подготовил интересный материал для привлечения мелких и крупных инвесторов. И как вы знаете, крипта очень зависит от различных новостей и заявлений. И как раз таки эти масштабные конференции — это самое лучшее время, чтобы зарабатывать на движении рынка. Особенно если заранее получать лучшие точки входа от команды аналитиков нашей подписки Coin22 Pro. Например, на днях участники Pro получили вот эту шорт-сделку на монету NIR, на которой заработали от 70% профита, даже на падении. Поскольку наши аналитики следят за рынком 24/7, это позволяет каждому из вас ежедневно получать лучшие торговые идеи на биткоин, эфир, различные альты и даже мемкоины, которые способны расти на сотни процентов за пару часов. И огромный плюс подписки Pro — это то, что она подходит не только для опытных трейдеров, но и для новичков, потому что на старте мы предоставляем пошаговое обучение, а далее на всех этапах работы у вас будет круглосуточная поддержка, чтобы в любое время вы могли получить ответы на свои вопросы. Также мы индивидуально помогаем собирать прибыльный спотовый портфель и проводить его балансировку. Как показывает практика, заработок на крипте зависит только от того, когда вы покупаете и на каких уровнях открываете сделки. Вот поэтому, чтобы получать такую информацию перед началом активного движения на рынке, переходите по ссылке в описании, напишите нам, и вы сразу получите всю подробную информацию касательно подписки Pro. Помимо предстоящей конференции в Дубае, где мы должны увидеть выступление Дурова, вчера было опубликовано большое интервью Паши Дурова у одного из самых известных журналистов, Такера Карлсона. Данное интервью было записано еще в феврале, но пока многие криптоинвесторы ожидали услышать больше информации про Тон, ключевой темой интервью стало обсуждение самого Telegram и давление на Дурова со стороны правоохранительных органов. Дуров раскритиковал Twitter и все американские соцсети, потому что они небезопасны, а также имеют большие проблемы с конфиденциальностью данных, но заявил, что поскольку Telegram использует технологии блокчейна, это повышает его конфиденциальность и сохранение личных данных. Но даже несмотря на то, что Дуров не обсуждал с Карлсоном Toncoin, данное интервью в любом случае является дополнительной рекламой для самого Telegram. Особенно на вот этом фоне сравнения с Твиттером. Хотя Дуров сказал еще одну интересную вещь, что они вообще никогда не рекламировали Telegram и не использовали деньги для рекламной кампании. И в целом это большой плюс, ведь люди используют
использую Telegram за счет того, что он реально самый удобный мессенджер. Еще одной важной новостью для ТОН на этой неделе является запуск Memelandia. Из названия уже можно понять, что это специальный сервис для создания мемкоинов. Согласно анонсу, разработчики, желающие создать собственный мемкоин проект, могут это сделать на ТОН. При этом для запуска мемов не требуются навыки программирования, и разработать токен можно с помощью уже существующих шаблонов, которые имеют открытый исходный код. Также разработчики смогут создавать свои мини-приложения и даже запускать систему аирдропов. Наверное, Дуров увидел, на что способны мемкоины после того, как Solana улетела более чем на 100%, и намекнул разработчикам, что нужно сделать что-то подобное для поднятия транзакций в сети, а также для роста цены ТОН. С начала марта цена ТОН торгуется в восходящем тренде, что можно понять по вот этой линии поддержки. И если разработчики продолжат анонсировать большие интересные функции, как, например, новые программы для стейкинга или специальные сервисы, которые позволяют интегрироваться с другими блокчейнами, цена ТОН может возобновить рост после вот этой локальной коррекции и тестирования диапазона $5. Хотя во время коррекции в конце прошлого года ТОН спокойно падал на все 40%, из-за чего вторую поддержку мы можем выделить на уровне $4, куда может упасть цена ТОН на фоне усиления коррекции на рынке. Поэтому если вы собираетесь покупать прямо сейчас или думаете совершать покупку в будущем, обязательно это учитывайте. И кстати, как вы можете заметить, самая большая ликвидность и объемы торгов ТОН находятся на бирже OKEX, где мы рекомендуем вам проводить все операции, связанные с криптовалютой. Ведь OKEX это наш официальный партнер, который предоставляет лучшие условия и торговые комиссии. Поэтому, чтобы начать торговать на OKEX, проходите регистрацию по ссылке в описании. И раз уж мы уже заговорили о монетах на базе тонкоина, я сразу хочу сказать, что с этим у ТОН очень большие проблемы. Да, друзья, как бы разработчики Telegram Open Network не называли себя масштабной экосистемой, мы с уверенностью можем сказать, что на системе ТОН не было запущено ни одного большого проекта или даже мемкоина, как, например, это было у Solana. Помните, я вначале говорил о том, что ТОН наоборот стимулирует разработчиков создавать проекты на их сети, предоставляя им специальные условия и бонусы от своих фондов. Но на сегодняшний день единственный проект на ТОН, который обсуждают в интернете, это приложение Notcoin. Да, именно этот кликер, где пользователи просто тапают по экрану и получают за это бесплатные монеты. Сейчас Notcoin активно обсуждают, поскольку 20 апреля должны провести листинг монеты на биржах. В первую очередь листинг пройдет на бирже Bybit, где уже были запущены предпродажи, а также есть информация, что Notcoin появится на некоторых децентрализованных биржах. Но лично я не жду от этого листинга каких-то сумасшедших результатов. И причина заключается в том, как именно пользователи получили эти токены. Да, они просто нажимали на экран. И как вы думаете, что сделает каждый пользователь, кому эти монеты достались абсолютно бесплатно? Правильно, продаст. Ведь по факту это бесполезные токены, которые не имеют никакой внутренней стоимости. И даже непонятно, по какому принципу будет устанавливаться цена монеты на старте, особенно после их механизма конвертации игровых монет в токены Notcoin. И если кто-то говорит, что Notcoin это масштабный проект на системе ТОН с большим будущим, я бы, конечно же, поспорил. И насчет многих других проектов также. Ведь, как вы видите, все эти проекты находятся ниже 3000 в общем рейтинге. Дополнительно многие инвесторы верят в то, что скоро Telegram выйдет на IPO, станет публичной компанией, в нее пойдет капитал от инвесторов, и это запампит ТОН на сотни процентов вверх. Но касательно этого IPO есть очень много вопросов. В недавнем отчете Financial Times, который опубликовали в марте, Павел Дуров заявил о своей заинтересованности о проведении IPO вместо частичной продажи. О том, что Telegram наконец-то может выйти на IPO, Дуров заявил в издании Financial Times, где сказал: «Мы надеемся стать публичной компанией в следующем году, если не в этом». Поскольку он владеет всей компанией, Дуров сообщил, что сейчас Telegram имеет 900 миллионов активных пользователей в месяц, и они зарабатывают на этом сотни миллионов долларов. Дуров также сообщил, что компания получила предложение об оценке на сумму, превышающую 30 миллиардов долларов от потенциальных инвесторов. Несмотря на эти предложения, он решил не продавать платформу, чтобы сохранить ее независимость. Ведь он сказал: «Основная причина, по которой мы начали монетизироваться, это то, что мы хотели оставаться независимыми». Кроме того, Financial Times сообщили, что два источника, знакомые с планами Telegram, указали, что компания, вероятно, будет добиваться листинга в США. Хотя Павел Дуров не уточнил сроки и потенциальное место листинга, он отметил, что компания рассматривала несколько вариантов IPO. Дуров также заявил, что в случае IPO Telegram может предложить акции своим преданным пользователям. И в принципе так сделали Reddit. Вот только IPO на рынке США это не просто листинг какой-нибудь монеты, а это очень сложный и, конечно же, долгий процесс. Чтобы инвесторы могли покупать акции Telegram,
Telegram, Дурову придется предоставить абсолютно всю информацию, а учитывая на какой ноте они разошлись СЕК после оплаты штрафа на сумму 18 миллионов, мне кажется, регуляторы будут обращать особое внимание на Telegram и, наверное, в лучшем случае IPO проведут через пару лет. Если говорить конкретно о полной интеграции тон в приложении Telegram, чтобы можно было полноценно проводить платежи или использовать приложение как своего рода онлайн-банкинг, эта тема также остается под большим вопросом, по причине того, что Telegram работает во многих странах по всему миру, где законы могут отличаться. Так вот, просто представьте, что будет, если в Telegram можно будет начать проводить полноценные платежи. По факту это создаст абсолютно неконтролируемую систему, в которой денежный оборот может превышать миллиарды долларов в сутки, и это явно не понравится многим странам, из-за чего они просто заблокируют и запретят использование Telegram на их территории, что, конечно же, негативно повлияет на само приложение. Например, тот же Илон Маск, чтобы начать проводить платежи в Твиттере, получил очень много разрешений от разных регулирующих органов, а у Telegram ситуация еще сложнее, ведь это не просто фиатные деньги, а это криптовалюта. Поэтому в больших странах, где люди активно используют Telegram, мы вряд ли увидим полную интеграцию с созданием тех самых платежей. Скажу честно, мне правда нравится Telegram, его модель работы и то, как развивается эта компания, но мое мнение касательно тон всегда было неоднозначным. Конечно, я не могу сказать, что вам не стоит покупать тон, а я лишь хочу напомнить, что такие вещи, как 60% токенов в руках всего 10 холдеров, или, например, запуск airdropов со специальными заданиями, дабы поднять активность сети и привлечь еще больше инвесторов, вызывают много вопросов. Но если вы меня спросите, а стоит ли инвестировать в монету тон, я больше отвечу да, чем нет. Но, конечно же, заранее скажу, что покупка таких монет связана с очень большими рисками, даже учитывая того, что тон это монета Telegram. Такие альты способны корректироваться на очень большие проценты, и я вам показывал, что тон может спокойно упасть на 40%. Вот поэтому идти в all-in и покупать на все деньги точно не стоит. Лучше выделить маленькую часть от портфеля, скажем 1%, и постепенно эту монету накапливать на разных уровнях, как в принципе это делается со всеми альтами. Поэтому я думаю, благодаря сегодняшнему видео вы поняли, что такое тон, почему его сейчас активно обсуждают, а также какие подводные камни скрываются у этого проекта, из-за чего перед покупкой их нужно обязательно учитывать. Но также я думаю, что в ближайшее время будет много новостей, связанных с тон, как минимум после выступления Дурова на завтрашней конференции, поэтому за развитием этих событий мы обязательно будем следить и делиться всей самой свежей информацией в нашем телеграм-канале. Поэтому не забудьте подписаться, в комментариях оставить ваше мнение касательно монеты тон, можете написать, если он у вас в портфеле, а если у вас остались какие-то вопросы, вы также можете их написать в комментариях. Ну а на сегодня все. Вам огромное спасибо за просмотр и увидимся в следующем видео. Желаю вам удачи, до скорых встреч!